Рад приветствовать всех на моем канале. У нас, послушайте, какие звуки, ну, я имею в виду генераторы. Не знаю, слышны вам, нет. В общем, дырчит, весь город дырчит на этих генераторах. Света, как обычно, в последнее время нет. Но, надо сказать правду, вчера вечером свет дали не как обычно в 11:30, а часов, по-моему, в 9, а может даже в 8:30. Ну, вот не помню, не хочу врать. Ну, короче, гораздо раньше дали свет. И был свет всю ночь. И с утра даже был свет. Я не знаю точно, во сколько его выключили. Ну, я пришел, по-моему, я приехал с больницы в 12 или в час, я не помню точно. Ну, короче, света уже не было. Но по крайней мере, целую ночь был. Это ж не 3 часа. Это все-таки разница большая. И с утра еще был свет. То есть люди смогли себе приготовить завтрак, собраться на работу и спокойно отправиться по своим делам. Сегодня понедельник, день тяжелый, как всегда у всех. С утреца был, когда в больнице слышал, прилет уже был. Ну, не знаю, где я. Это я был, можно сказать, почти за городом был. Поэтому, возможно, это был прилет не по городу, а в пригороде где-то. Не знаю, не могу сказать точно. Так как с какой стороны бахнуло, я так и не понял. То есть со стороны города или со стороны пригородных сел, вы меня понимаете. Так, что я вам сегодня хочу рассказать и показать. Сейчас покажу вам кое-что интересненькое. И расскажу, естественно, само собой. Вот, полюбуйтесь. Это выпуск харьковских трехмесячных курсов по повышению квалификации на помощников машинистов 30-31 года. Видите? Преподавательский состав в квадратиках. Видите? В квадратных таких рамочках. И в овальных ученики. То есть повышающие свою квалификацию машинисты. Эти курсы также, по-моему, проходили. Я утверждать не берусь, но я как понял, что курсы эти были тоже в железнодорожном техникуме бывшем. Потому что теперь он уже бывший, так как он разрушенный. Фотографии эти, все фотографии были куплены в семье. Это мой знакомый приобрел в семье начальника училища этого железнодорожного, когда оно открылось. Я показывал вот эту большую фотографию. Фотография огромная по размеру. И вот целая была плеяда, можно сказать, потомственные преподаватели были этого вуза, железнодорожники в этой семье. Продолжали преподавать. Начали еще до революции 17-го года преподавать и продолжали при советской власти также преподавать. Но под другой фамилией, надо сказать, да. Я не общался, к сожалению, мне не довелось пообщаться лично с семьей Прядкиных. Вот Прядкин. Но, возможно, когда-нибудь я кое-что еще смогу дополнить по этому вопросу и узнаю, так как я надеюсь, что моя просьба будет удовлетворена. Я попросил своего знакомого, чтобы он узнал более подробную историю семьи и вообще все, что возможно узнать о предках бывшего начальника железнодорожного училища. Оно тогда было не железнодорожным училищем, точнее, это я говорю так, как бы
ну, неправильно я выражаюсь, оно было техническим, по-моему, училищем, если я не ошибаюсь. Вот эти все вопросы я хочу прояснить, чтобы не быть голословным, а сообщать уже точные сведения. Пока что точных данных у меня нет. Точно я знаю, что вот эта фотография сделана во дворе техникума, бывшего училища. Вот этот вход во дворик. Я лично проходил через эти двери, помню я. Но теперь я же говорю, старое здание техникума разрушено, к сожалению. Уже, я думаю, никто его никогда не восстановит. И еще хочу что показать. Я вам сейчас покажу еще другие фотографии. И я хотел что сказать. Вот такие книги, видите, как книга Аркадия Хильковского, я вам показывал ее, помогают в определении личностей, изображенных на разных фотографиях. Так как попадается очень часто много фотографий, например, харьковские фотографии преподавателей разных специальных учебных заведений, общих учебных заведений. В общем, попадается множество интересных лиц, про которых узнать у наследников не всегда представляется возможным, понимаете? То есть узнать что-либо. То есть наследники сами, бывает, ничего не знают. Ну, такое крайне редко бывает, что ничего не знают, но бывает. И вот тогда на помощь приходят вот такие книги с фотографиями и с биографиями жителей той или иной местности. В данном случае жителей Харькова. Имея не одну такую книгу, например, здесь за фотографов-любителей, вот другая книга есть там за библиофилов-любителей, третья там за железнодорожников-любителей, четвертая за революционеров, там, в общем, разные направления, разные темы по университету. Старые книги также помогают изучать народонаселение нашего города. Я имею в виду личностей, изображенных на старых фотографиях. В общем, вот, посмотрите еще. Вот что помогает в атрибуции, например, картин, подписи художников. Смотрите, это замечательный справочник, изданный в 1994 году. Русские художники 18-20 веков. По-моему, в Днепре он был издан. Автор-составитель Соловьев. УВД. Биографии тут указаны все, видите, есть фотографии, подписи художников, краткие биографии их, перечень аукционов. В общем, сейчас я вам покажу и прочту, что здесь можно узнать из этого справочника. Справочник незаменимый, я вам скажу. Само собой, здесь имена не только самых известных художников, здесь имена и малоизвестных художников, и также их автографы, я имею в виду подписи их, сфотографированы их подписи. Это очень помогает в атрибуции той или иной картины. Вещь необходимая для каждого антикварщика. Антиквара, да, то слово, антикварщик, не знаю, антиквара, для каждого антиквара. Антикваром, конечно, еще не каждый может назваться, я уже так буду говорить. То есть я имею в виду, чтобы достигнуть уровня, чтобы можно было называться антикваром, это нужно пропустить через свои руки немало шедевров и немало книг перечитать. Но больше, конечно, практика дает знания больше, чем теория. Но без книг очень сложно в наше время получить квалифицированную информацию. Я имею в виду, шедевры попадаются не так часто, как хотелось бы.
Сейчас я хочу показать вам. Вот видите, тут даже есть раздел для заметок в конце книги. То есть профессионально составлен справочник. Как делалось это в дореволюционные времена. В каждой подобной книге был вот библиография, основная библиография. Очень ценный раздел. То есть здесь приводится вся литература, при помощи которой был составлен данный справочник. А также, помимо этого, издания, которые можно использовать при подобной работе. Тиража тут нет. Вот содержание. Видите, биографии, дополнение к разделу биографии, аукционы. Это какие работы проходили, на каких аукционах, какие работы проходили, за сколько были они проданы и в какие годы. Приложение, принятые сокращения, основная библиография. Вот, посмотрите, здесь собраны ценнейшие сведения. Видите, по аукционам. Какой художник в каком году и на каком аукционе был продан. И за сколько, что самое главное. Конечно, данные это устаревшие, но тем не менее, так как данный справочник составлен в 1994 году, но тем не менее, несмотря на то, что это старые данные, он не потерял своей актуальности и сегодня, этот справочник. А вот я вчера на рынке приобрел фотографию, смотрите. Фотография 27 года, Харьковская школа. ХПТШ. Я так понимаю, это Харьковская профессионально-техническая школа. Наверное, что-то вот так. Номер 1. Первая Харьковская профессионально-техническая школа. Я так думаю, по крайней мере. А вот фотография, которую я купил неделю назад. Я почему-то думаю, это из одного места фотографии. Только фотография 25 года. То есть 2 годами ранее была снята эта фотография. И я думаю, бланк Харьковского фотоателье Ламетье. Но здесь вот написано 25 год, март. И я думаю, что это одна и та же школа. Только 2 годами ранее. Я посмотрел на лица учеников и нашел одних и тех же девушек, только с разницей в 2 года. Я думаю, вы, если внимательно посмотрите, тоже их найдете. Есть некоторые девушки, изображенные на обеих фотографиях. Дело в том, что вот на этой более ранней фотографии не указано учебное заведение. Бланк Харьковский, то есть школа Харьковская, но какая школа, не обозначена. И так как я не имел возможности поговорить лично с представителями этой семьи, могу только строить догадки. Судя по лицам девочек, я думаю, это одно и то же учебное заведение. И вот что это была за первая Харьковская школа ПТШ, ХПТШ, вот этого я не знаю, к своему сожалению великому. Это надо будет узнать. Сегодня буду узнавать, где она находилась. Первая первая ХПТШ. Также есть еще, вот покажу вам интересные фотографии. Посмотрите, это дореволюционные, это более ранние фотографии. Классная фотка, обалденная. Я думаю, что возможно, вот вторая Харьковская женская гимназия. Но эта фотография у меня давно была.
Я за нее рассказывал вам, откуда она у меня взялась. Я думаю, что, возможно, тоже вот это одно и то же учебное заведение. Только это более старший курс. Есть у меня мнение по поводу того, что это также вторая гимназия женская. Вот эти две фотографии, вот это и вот это, из одной семьи. Дело в том, что я наблюдал изучая фотографии гимназисток наших харьковских. Я пришел к выводу, у каждой гимназии была своя форма одежды. И вот во второй гимназии как раз вот была вот такая. Очень похожая, по крайней мере. В каждом учебном заведении свой покрой был платья. Я думаю, что это вторая Харьковская женская гимназия. Возможно, ошибаюсь. Но, еще раз повторюсь, я только начинаю изучать данные фотографии. Вот еще есть фотография, также дореволюционная. Это все из одной семьи. Кроме старой фотографии, которую я вам показывал. Кроме вот этой. Вот эта фотография у меня давно. Это Харьков, вторая женская гимназия. Молодые ученицы. Девчушки совсем еще. Дамочки. Ну вот я думаю, что эти фотографии дореволюционные также вторая гимназия. Не знаю почему, но судя по форме одежды, я вот смотрел фотографии второй женской гимназии, у них тоже такая же вот такая форма одежды. Ну, то есть в разное время была парадная форма одежды, там каждодневная форма одежды была, то есть белого цвета фартушки были и черные. И тем не менее, я думаю, что я не ошибаюсь. Но я еще буду смотреть, конечно. Вот эти три фотографии из одной семьи. Вот эти. Будем заниматься теперь изучением женских учебных заведений города Харькова. И не только женских. Вот эта Харьковская школа первая тоже меня крайне занимает. Хочу о ней все узнать. Первая ХПТШ. Вот так. Так что у меня есть чем заняться. Сейчас буду изучать материалы по женским учебным заведениям. И не только по женским, и по профессиональным техническим школам города Харькова. Все, давайте, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Будем вместе с вами учиться и интересоваться, и развиваться, и узнавать что-нибудь новенькое. И, как всегда, постскриптум забыл вам показать. Вчера уже в конце дня подошел ко мне один парнишка, мужчинка один на барахолку. Он частенько, много лет уже приходит и принес вот такие рисунки. Посмотрите, значит, покажу сейчас и расскажу по-быстрому. Вот, посмотрите. Вроде бы вот это Николай Николаевич Рак, художник-любитель. Вроде бы вот это его рисунки. Но вот этот рисунок написано сзади Исаенко А.А. Хатки или Хатки, по-моему. Сейчас глянем. Исаенко Хатки, да. Хатки. А.А. Исаенко. Не знаю. Надо будет атрибутировать. Вот такие шаржи. С этой стороны тоже тут приколы разные. В общем, купил вот такие рисунки. Рисунки обожаю, вообще обожаю просто. Я их собираю. Все рисуночки подобные, шаржи, все это я собираю. А вот это вроде Николай Николаевич Рак. Рак
Не знаю, не слышал такой фамилии, но тем не менее мне эти рисуночки приглянулись. Я их купил. Напишите мне, что вы думаете по этому поводу, потому что среди вас, не сомневаюсь, кто-нибудь да разбирается в рисунках, в живописи, в художниках вообще намного больше, чем я. Что вы скажете по поводу этих рисуночков? Мне интересно будет ваше мнение услышать. Все, теперь уже точно. Пока-пока, до новых встреч. Кто не подписался, непременно подпишитесь. Давайте, пока-пока.